Скажи немедленно освободить его! И прекратить это своего Не торопись! Это я приказал вашего дяди, пане Галяне, сына Тарновского, взять в крепость и допросить. Мне любопытно, почему к нему ездит гонец из Варшавы, почему вы к нему ходите. И откуда с ним знаком войсковый писар Лизагуб. Что? Прехня! Сынза проверил, тогда увижу. Прехня! Хмельницкий сюда не пришел. А медальон? А я прийдет, братья Костомара, А я прийдет, братья Смерть Косой, Я скажу ей, Устроить вода! Пимо, пани Любцу, Пизи Эх, плачу! Пушечка, дашь? Не дам. Не дашь. А, хлопцы, потихай пистоли. <свеч> хлопцы, гаси свечки. Ну, святые отши, коншай обедню. Агу, Агу, а где Почему она не встречала нас? Не больна? Здорово. Ну, что ж, зови ее. Позову и при тебя спрошу кое о чем. Добрый, добрый. Там на площади нашего отца Гаврилу коснет. Люди добрые, я к войска нашего Отец Гаврила в бою под Корсунем Гетманом назначен был попом войска Запорожья. И чистая сила соблазнила его. Он отслужил первую службу Божию и в ту же ночь пропил поповскую рясу. За что будет бить киями нещадно, я же тебе говорил. Эх, друг! Так постановил казачий суд. Каждый, кто выпьет чарку горилки, должен ударить трижды. Починайте, православные выбивать киями беса из этого грешного тела. О, Эх, грешный Гаврила, очи твои зрят горилку, а тебя угощают киями. И недостойно видеть. Матерь Божья с грустью смотрит на меня. Святая кормилица за грехи сечи Запорожской муки прямаю. А? Слухаю. Ага. Так, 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 так. Ага, ага, ага. <плот speech> Хороший кто из вас не пропивал штанов и сорочки? Пусть начинает мое грешное тело молотить. Но если среди вас найдется харчевяка, которая спросит, то пойдет в еду охотинную. Я не пропивал. Ох, смерть моя! Мне тоже. О, Господи. Развольте. О, Господи. О, Господи. О, О Господи. А -а -а! Ой, Боже! Тренишь! Отвели ее дом, бля. Не получил ты из него поп. А казак вам добрый. Что батька приказал? Саид Пинчук. Брей бороду, Гаврила, и приходи ко мне. Назначу тебя сотником войсковым. жила здесь без меня. Я ждала тебя. ты, Гаврила, вот ты. <laughs> эх, Гаврила, о, казак. Эх, вот это казак. Ах, я казак, эх, казак. Да я ж Гаврила. Гаврила, ну. Меня взять, он ждет, Никто Ник твой так и песни не нучил, не нучи. За твой приезд, коханы мой. Только выпей до дна. А я никогда не пил до половины. Дети! Сейчас пол! Дети! А на сяду всыпала в кубок! Ты лжешь! Матка Боска! Богдан, они все ненавидят меня, они убить меня хотят! Я всыпала яд, Твой Богдан, я выпью до дна и уйду отсюда. Дай кубок. Ах, Катюка! Гаврила, уйди и уйду, батька! Она травит тебя! Уйди ты, псян! Банка! Уйди, убью! Эх, хмелю, хмелю! Не требу убивать! Дело. Говори ему, кто пришел, я или ты? Кто дал тебе яду? Говори, католичка. Кто пас?